Солнечный легендарный город, город-моряк, город-поэт, город-труженик. Едва ли не каждая улица, каждое здание – история. Я вам расскажу одну очень забавную историю. Я долгое время не ездил в Одессу. Долго. Не был в Одессе и все мечтал. Я приеду в Одессу, я увижу мое одесское небо, мое одесское море. Я очень мечтал об Одессе. Около 200 лет стоит этот город, задуманный как южное окно в Европу. Одесса стала крупнейшим портовым и промышленным центром на Черном море. От морского вокзала знаменитая на весь мир лестница ведет к центру города.